В этом видео мы рассмотрим, как можно получить доступ ко всем алармам всех ПЛК в сети с одного ПЛК, например, с центральной панели. Обмен данными в системах Alarm Manager разных ПЛК будет производиться с использованием стандартного модуля Data Source Manager. Он производит обмен под протокол TCP/IP в сети Ethernet и подразумевается, что все ПЛК объединены одной сетью. Вместо нескольких физических ПЛК можно использовать программные ПЛК. Это один рантайм кодесис, запущенный несколько раз на одном и том же железе. Это удобно в учебных целях. При установке кодесис на ПК по умолчанию настраиваются два рантайма. Это кодесис Control Win и кодесис Soft Motion. Они могут работать одновременно на одном персональном компьютере без дополнительных настроек. Именно поэтому для этого примера я выбрал кодесис Soft Motion. Добавим пустой проект. Добавим аларм конфигурацию. Добавим визуализацию. Остановлю я рантаймы и запущу их заново. Кодесис Control Win. Загружу первый пример в него. Работает. Оставив его онлайн, переходим в новый проект и добавляем объект Data Source Manager. Data Source Manager. Добавляем объект Data Source и даем имя. Любое имя, но в данном случае надо разделять, из какого примера мы будем брать данные. Example 1. Выбираем Application, с которым будем соединяться. Next. И ничего не меняя, жмем Finish. После этого в Alarm Configuration будет доступен объект Remote Alarms. Добавляем его. Видим, что Remote Alarm подключил алармы примера номер 1. После этого, как обычно, добавляем в визуализацию таблицу алармов. Настраиваем ПЛК на кодесис Soft Motion Runtime. Подключаемся. И запускаем на исполнение. Ждем, когда индикатор обмена станет зеленый. Переходим в визуализацию. И видим, что мы получаем сообщение от примера Example 1, не настраивая собственных сообщений, собственных алармов. Дадим
все алармы, какие можно в примере 1, и смотрим визуализация. Таким образом, легко и исключительно параметрами настраивается обмен связями, обмен алармами между двумя ПЛК в сети Ethernet. Добавим третий ПЛК. Это будет сложнее на компьютере на одном, потому что нам потребуется поменять имя двух одинаковых Codesys Control. Обратите внимание, один Codesys Control, я запускаю еще один Codesys Control на этом же персональном компьютере, сканируем сеть, и мы получаем два Codesys Control с одинаковым именем. Это проблема, нужно поменять имена. Для того, чтобы поменять имена, нам следует, во-первых, остановить все рантаймы, диск C, Gateway PLC, то есть в папку установки Gateway PLC, и найти файл Codesys Control Configuration. Этот файл укажет путь, где лежат настройки рантайма. Обратите внимание на вот это имя. Идем туда. Вот оно, это имя. Внутри мы видим еще один Codesys Control Configuration файл. Открываем его и идем к 140 строчке. Здесь в секции Systarget находим строчку с именем, задаем имя и активируем эту строчку. Сохраняем и выключаем. Это мы настроили один рантайм с определенным именем. Если мы рантайм запустим несколько раз, все они будут иметь также одно и то же имя, потому что будут все идти к этому файлу. Для того, чтобы этого не произошло, возвращаемся обратно в папку установки Codesys, Gateway PLC, и делаем копию этого файла. Столько копий, сколько раз вы хотите запустить рантайм. Но я хочу 2 раза. Будет один оригинальный и второй файл назову Codesys Control 1. Здесь настраиваем дополнительное имя папки, почерк 1. Папку с этим именем создаем копированием рядом с папкой первого рантайма. Вот. Просто копируем всю эту папку и переименовываем почерк 1. Далее заходим в эту скопированную папку и меняем имя Codesys Control на точно такое же, как было на предыдущем шаге. Тут следует также дать имя PLK. Сохраняем. И последнее действие от настройки. Нам нужно взять этот ярлык, скопировать его туда, где удобно. И в ярлыке задать, вот, например, вот этот правильный, задать вызов следующего характера.
Вот как было по умолчанию, плюс добавить параметр Decodesys Control, ну и название соответствующего файла для второго рантайма. Этого будет достаточно, чтобы мы могли запустить два рантайма одновременно. И после этого делаем скан и получаем два разных имени. Это нам позволит запустить оба примера, example1, example2, которые настроены на один и тот же рантайм в пределах одной машины. Окей. Настраиваем каждый проект под свой PLK. Загружаем оба проекта и запускаем. Data Source Manager центрального PLK добавляем еще один объект Data Source. Example2. Выбираем Application Example2. Finish. Удаляем объект Remote Alarm и добавляем его заново. Видим импорт алармов с двух примеров других PLK. Удалю Target Visual. В таблице алармов центрального PLK добавим управление историей. Окей. Подключаемся. И запускаем. Ожидаем соединения. Ждем соединения второго PLK. Видим, что данные с первого PLK уже пошли. Жмем историю. Это все с первого PLK. Идем ко второму. Визуализация. Генерируем несколько алармов. Мы наблюдаем их на нашем центральном PLK. Заметьте, что мы не можем знать, от какого PLK идут алармы, если не знать по тексту. Для того, чтобы было понятно, откуда идут алармы, добавим в таблицу алармов дополнительное поле. Remote Device. Окей? Подключаемся.
Запуск. Ожидаем соединения. Соединение произошло со всеми ПЛК. История. Видим в таблице алармов центрального контроллера алармы двух разных ПЛК с подписями названий объектов Data Source. Таким образом, можно построить распределенную систему контроля на разных ПЛК и свести алармы всех ПЛК в одну панель. Все алармы распределенной системы будут выводиться в одной таблице. Можно настроить в нескольких таблицах на центральном ПЛК. Ими также можно будет управлять как с локального ПЛК. На этом видео я заканчиваю. Надеюсь, было полезным.